лук натирал мелко-мелко и пиво добавлял. И да. это на сутки под прессом оставлял, а они сочно выходят. Не знаю, Коля тут раз делал он наоборот, он так делал. Перец, еще раз. Приправа и все. Воскрес! Воистину воскрес. Здрасте. Христос. Христос воскрес. Ты что, сам? Сам, да. О, он, он Ой, а а что, сон. Ну, сам, потому что мама была у Зины, отмечала, а, покушала, я, да. уже, я уже думаю, куда ее, да. Она будет опять себе тянуть в рот, что надо, не надо. Ох, у вас красиво паска, ой, крабовый салат, да? Да, свой крабовый салат, нарезка у -у -у. вся еще в холодильнике. А, Свет, И... ты паски пекла сама, да? Да, я пекла сама, вот эту попробуешь, вот эту сырню, сырковую я пекла. Я пекла крапины. а Андрюша пек вот эти мягкие такие. Попробуешь мы его носили, посветили. Она как раз тебе покажу. Вот красивые какие у вас. Вот это свеченные паски, а вот это тут и Колина, и моя, и Катина. Ну попробуем сейчас, я ходила. А ты на церковь все Я пек два раза и пораздавал. Ну это правильно, это так и надо. По, поцелал, там, и смотри, по а это была наша цыган уже в огороде. А, а это перепелиные яйца или что это? Нет, это шоколадные. А, это ты делала, да? Да. Он ну, там, кстати, свечены, а будем сейчас руки. Шат... Шат... А, а это с... Это паша, Катя. Паша, паша, а, Катя что, Саша, да? Да, Катя Саша, а вот это еще тоже Андрей клек. Вот это это Коля передал. Вот. Ого, только вам ого, подарили, сейчас... да? А? Это подарили? А это Коля подарил, а. да. Такое, такое. У меня тоже такая петушок есть. скорее Какая сейчас тема, да, ребята, а пасхальная? Да, я Сколько я всего? Чуть-чуть подгорел. Ну, <связь> не, не ну, <связь> <раз>. <связь> А что, у тебя оставалось два штуки только? Два штуки <связь> оставил. Сырые. Я <связь> говорю, как сейчас красиво, да, все доступно. Вот эти конфеты. Раньше в Москву надо было за шоколадными зайцами этими ехали. Нигде не купишь этих Сейчас насколько это все есть завалено просто. Самвел, я сырник пекла. Где? Такой гарный сырник. Вот Нет, это не... <сёк> Смотри, я кое-что и не в этот раз. Ну что, у тебя в холодильнике Смотри. порядок сейчас? Да, провестим. уже в порядок, беспорядок. Помнишь, так, что мне подарила Света с Артемом эти Ой. формы? Они очень классные. Я покажу вам. Я сделала. Я с... тут, Коль. Сделала с клюквой и внутри с домашним творогом. Ну, короче, потом попробуем. Ну да. И с изюмом. Вот я тебе абрикосы покажу. Абрикос. Уже есть абрикосы, да? Ну, это вот она в 5 лет, по-моему, 5 или в какой год, на пятый год родит абрикос. Ой, я а футболки же хочу посмотреть. Помнишь, что та абрикосы, на что мы садили, я ее купил за 100 гривен? Чего же не помню. папа. Андрюха там чухает. Редиска Ага, видите? Вон абрикосы. Вот там наверху, вот там. Ну его надо хорошо обрезать. Да, вот пошли абрикосы. Уже будут, да, да. И будут неплохие абрикосы. И вот они, да. Если это четвертый или какой, или пятый да? год они. Они на пятый год родят абрикосы. Это надо убирать, это надо обрезать, ребята. Вот это, Вот эти ветки, вот эти, вот эти. Вот это все надо обламывать. Вот это вот надо убирать сразу, чтобы не было. И вот что-то... Ой, у вас как Це Это неправильно. А где была груша? А вот тут посередине была Вот тут, да? Да, и прикинь, она цвела Ни одного листочка Смотрите, нет. слива а вот грушки была. есть на ней, бачу, он давай манюсенький, бачу, что на маленькие груши? Что то может быть? Бачишь, А что с ней дели де, де, листья? Вон, не а, не листья. А, а, была зацвела, так было так красиво. И ты ее цветущую пересаживал? Да, Дену, что ты смеешься. Не... А посмотри на ней. Я ж осенью. Смотри, вот листочки на ней молоденькие. А она груши давала что Да. В том, в том году, ну он груши, давай. Странно. Да? да. Смотри. А грушки есть, смотри. А груши висят, вот, ребята. Да, а листьев нема, дивись. Но она мертва, нормальная. И, смотрите, ну, она мертва, нормально, и дивися. А, груша. а грушки есть. А может, листья, бачишь, чер... чуть-чуть. может, она, она в шоке, может, в таком. А где листья делись, а я может, не понимаю. А что с ней, я не пойму. Что так груши? Я не такой шар... первый а раз. А дивись, сколько этих будет, да? Смородина. Дай... Повно будет, давай. Смородина в этом году вообще, дивись, сколько. Ты видишь, я клубнику посадил. Где? Вот это? Да. Там можешь вставать, там ты поделишь, а я... огурчики, видишь, какие огурчики посадил. Просто. Ой, блядь. А и, и вот смотри, смородина какая. Да. А крыжовник будет хороший. А вообще... Ой, просто. пионы, вот это красота. Били, пионы супер. Ну интересно, а что тут с этой игрушкой? Это вы... Я первый раз это вижу. Ой, одного листочка. Крыжовника много. Я брикосину посадил. Эту персику посадил. Смотри, сколько Видите? крыжовника. Смотри. Где? Персик вот это? Посаду. Это знаешь, какой инжирный? А -а -а. Вон, смотри внизу. Картинка, какие персики. Свитринг. Это такой плоский, знаешь? Угу, я понял. Вот это классные пионы. Вот это классно. Петушки я почти типу убрал, а пионы бы засадить. Но Ну, вот эта смородина классная, такая высокая, прям кустики, красивые. Это ж на штамби. Это ж не просто смородина. Это ж на штамбе Ну я понял, да, что не кустарная такая. Помидоры, да? Там можешь становиться, там ничего Да, я все равно. Я хочу там дальше купить. Вы не садили баклажаны, короче, кабачки, да? Не кабачки его я кустовые посадил, я уже не садил таких. Да кустовых. ну их нахер ты что, Свеклу алло. вижу. А вот видишь я посадил его. Вот. вот свекла. Вижу во кабачки. Трушка. я все кустом расту. Морковка. Вышел. вышел а это свекла, морковка, да рядом? Да. Редиска. А редиску я уже сегодня вырывал. Вот морковка, а то свекла тоже. А зачем вам свеклы? Сколько? Да. Свекла же дешевая. Лучше И посадили снял. помидоры, чтобы на салат. Так, вот, у меня будет на помидоры. Да, вот лучше помидорами, смотри. Вот морковь. Я видел, а зачем вам сколько этого, как его, циклы? Он не видел рассаду. Лучше бы а помидоры посадили. Вот рассада, он же не видел. Ну да? вот. Это вот перец. Нет, это не перец, это огурцы. Огурцы? А это помидоры. Это огурцы. А это помидоры, тут да? помидоры там помидоры. А Это да, огурцы? Да? Я думал, что перец. На, ну, на перец. Перец, вот, во перец. Вот там где ты снимал, вот там дальше за помидорами перец. перец. А знаешь, что вы мне писали, что я посадил перец сладкий и чуть дальше горький, говорят, что... Оно может, да, да, и может горчить сладкий перец. Да, я уже не Это правда. А вот то, что у вас там петрушка, вот это Да, это же прошлогодняя, зимой она была, я такие не садил. Да, вот это видишь, Андрей, вот эти надо убирать, вот эти вот, вот такие, видишь, они неправильно растущие, их надо прямо так обламывать, не бояться. Вот так прям убирать. Вот эту надо убирать, а видишь? На вот это смотри, что это. Снизу. Видишь, как искривлена ветка вообще он кривая. А, она кривая, а посмотри, как она ровно идет. Нет, вот это посмотри. А, вот, это вот видишь. Ну да. Видишь, кривая. Но я сейчас не хочу обрезать. Не, не обрезать. Не так сделать. можно обрывать. Может. Тут не обрезать. Пошел я тебе лук? не говорю, да. А это на один, да? Угу. Я тебе говорю, вот это вот просто берется, вот так облема. Вот. А, вот эти. Вот так раз все, оборвал и ничего. Вот это вот. Убрал нахер, чтобы его не было. Бедная канава. Была болела, что страшно. Вот это все надо убирать. Шустро вот эти все ветки. Вот это видишь, она обрезана ветка, а на ней растет вот это. Оно забирает соки, понимаешь? С этого дерева. Ну это надо вот, я не знаю, кого-то вам мама, может, смогла, конечно. она, ну, просто она, Вот это все лишнее, понимаешь, вот это все лишнее. Я боялся ее... Понял, что я тебе говорю? Я ну ты сам видишь, ее, куда вот это? Боялся. Куда вот это? Потому все. что знаешь, Убрал. Не знал. Оно же забирается, эти ссылки. Куда эти ветки торчат? Ты шо? То вот. Это может отрасти. Не-не-не, то убирать надо. Куда там оно отрастет? Вот растет? Вот это вот смотришь вот сюда. Отросток. Вот отрасли. так дерево и ему же оно ж соки забирает, все, понимаешь. Мы так рады, что она отошла. Вот, вот все. Хотя она дышит спокойно. Вот эти, да. Вот эти. Вот эти. Вот эти. Ты же видишь, ветка спиленная, вот. А на ней она вот эти... Спилена, она сухая да, была. А на ней вот эти вот. Она же больная была, из-за этого я ж и резал. И вот еще. Я же резал за это. Вот эту веточку. Раз. Вот это раз, все. Надо И надо ее будет подрезать. Вот это тоже у вас неправильно идет. Они как-то тополи, понимаешь? Ее надо будет как-то так сделать. Вот эту тоже. Она идет вверх. Смотри, Это как Она не должна, она должна иметь ширину крону, понимаешь, вот так формировано. Да. Ее подрезают, оно все тут аж туда. Оце то тополя, шоцы тополя тоже. Все, она такое пошла нормально. Вот это ну, в этом году. Пойдет. <клёшь> уже мама не машу горит, уже все. Уже все. Ух, в этом году майских жуков сильно много. Да. А что а сам балкона не приехала? Ну пока нет. Пока нет. Марина испугала Надю Сказала, что приедет на Пасху а, И не приехала ни Марина, ни Надя Надю испугала И Надя не приехала И все Знаешь, хочу футболки посмотреть Это Посмотрю футболки, я не видел Ой, смотрите, сколько футболок Боже. Смотрите, какие XXL. Это женские. Очень приятный материал, хороший. Смотрите. Разные размеры. Разные размеры, разные Что все. ты куколкам снимаешь? Угу. Куколочки, дивіться, щось покажу. Класні які, як Как кукулочки? хорошо сделаны. Штатка, дивите, дивіться, щось покажу. Швы, які, ребята. Значит, хороші. Це нове приїхало. Це для великих куколок. У кого велика грудь, хороша, дивіться. На об'єм груді 130. Поняли, отут 130, длина 73. Это для хороших грудастих дівчат. Дивіться, в двох кольорах є. Вот видишь, сделали не, э, меньше резинку, да? да? Меньше. И вот стало лучше, да. да. мне так нравится больше, потому что большой Покажи воротник. Покажи девчатам, чтобы они понимали, Топорщица. много меня питают и не знают. 73 длина и 130 объем груди. Это для великих, у кого Это какой вели... размер? Получается, это Это электричный, это оверса. Это очень хорошо, воно может быть як туника, понял, вот так, під джинс. Это не все есть, сразу кажу, черных 2XL нема, білих нема. Багато решилось маленьких размеров, великі позабегали. По цветам щось показать, подсказать вам. Ну, цвета, да, интересно. А да. есть костюм спортивный или да. нету? Нет. Ты заказал уже? 14 числа все приедет. М -м. Заказал. <связь> заказал. <связь> заказал. <связь> ребята, есть. Теракот, деви... Покажи футболочки из О, красиво. Заказал. Это женские, да? да. Теракот, а мужские какие есть? А мужские все, что у тут больше нету. Только черные били. Мужские все поразбирал. А вот то, что там? А это только с надписями. То, что Женские, да? А, а вот оверсайз черные, и белые поразбирали? Нет, Вот. Их мало, но они есть. Во, вот, это что, с первой серии? Если да? их тоже берут сейчас на вид, очень хорошо берут. Угу. Оверки, да. И 14-го приедут шорты. Это О, худи, ребята, есть еще, да, видите. Да, Футболки, очень хорошие футболки, очень хорошо девчата берут. Это я просто сортирую их, потому я хочу оставить на вешалке по 4 штуки, понял? а это mm -hmm. тоже печатать. А так, с мужских очень мало осталось. Это с новых, что приезжали. С да, мужские? Да. А ну покажи. Они по вот а с нашивкой только или с печатью? Нет, все с нашивкой. С печатью пару штук лишилось. Вот эмфа, То есть там. мы перестали делать вот с такой печатью на футболке. вот Ну, вот, смотри, С нашивкой. Будет. Потому что вот она очень... Ну, я люблю, вот, когда ничего нету лишнего. Девчата очень хорошо берут своим муж, человекам, потому что берут и суби, и футболки, и... Материал, ребята, смотрите. 95 катон, 5 эластан. МК, это мужская, да? Угу. Это и новые эти, уже? Да, эти... А воротники они какие делают на новые? Тоже новые были воротники. Ну, видишь, вот это новый воротник. Вот. Были штаны, но и штаны и шорты будут 14 апреля. 14 вот красивый цвет какой. О, красота. Ну и сейчас много девчат берут худи свитшоты. Это XL женская. Это светлый ментол цвет. Их тоже много купили. Угу. И на И вышивочка, ребятки, угу. такая. Она очень классно дается, белая вышивка на этом. И очень... Нежно классный. очень. Я, не, я люблю вот вещи, чтобы без... Вот этот девчата еще любят брать тоже. Да они все красивые. Малиновый какой красивый. И желтого много а есть. Ну и вот этого бускового есть. Вот уже брали бусковый, я взял побольше его на литр. Вот mm -hmm. э, это тоже хороший цвет такой. Смотри, берут его тоже. Потому mm -hmm. mm -hmm. что похож Красиво. на свою навку, но ну, у тебя тоже другая. И вот это осталось... А одна... есть у тебя это, сайгак? И вот это осталась одна футболка, какого-то скавы 2XL. Больше такого цвета не надо. А почем вот эти цветные футболки? Э, классика 600, оверсайз 700. О, ну, нормально. И шопперы еще есть, да, ребята? Это вам до меня далеко. Кто вы, а кто я? Вы, кто я? Есть худи, есть фитшоты. Худи надо уточнять размеры, потому что все размеры худи остались. Это сайгак, там все черные. Да, он да, очень не лезет ну, ну, не, не так страшно, но лезет Оно же на белой вообще видно. Ай, Оно, а, а коралл ты а, ты что ж не показал. Коралл. Ой, красивый. тоже очень классный цвет. Мне нравятся вот эти нашивки. Нашивочка и ничего а лишнего. Желтый, мне кажется, желтый должно быть у каждой девочки сейчас, девчат. Еще есть и желтые, и, такие. Приедут голубенькие, приедут красивые. 14 будет велика партия. Еще мне надо заказывать футболки, человечьи, женочьи, белые, черные, потому что уже нема. Мужские возьми, да, белые, черные. Берут люди. И сейчас я не знаю, смогу ли я, бо буду занят на высшем у каналито. Что смог я позаказывал, потому что сейчас будет очень много замовлений. Лето да. Объем груди. Давайте, как классно. Угу. А были шорты у тебя куда? Ну, Штаны ты это посмотреть? все продал уже? Ты хочешь посмотреть? Ну, были что-то у тебя? Ну, есть или? у меня костюм один в машине. Могу показать. Да зачем? Но это они придут 13, значит. Да, я могу тебе показать, какой он. Хочешь? Давай, сейчас покажу. Секунду, и дам богачка. Мы там купаем. А я уже все. Пять секунд я тебе покажу, Я уже все. Картошек, мы будем сами. Есть горячая картошечка, я потом подам. Или сразу со Да, Сразу, наверное. Сразу, да? Угу. Хорошо, тогда мы сейчас будем. Я хорошо, что я помылся. Показывай. А а ты уже у тебя есть шорты? А, а вот, Тут. Давай. Это то, что придет, да? Это то, что будет, да. Они будут в разных цветах. Он ты должен был отправить, да? Это женщина с одинкулки забирай. Mm. Так это, а штаны будут длинные, длинными, с длинными Нет, штаны? штанов не будет. А, будут шорты, да? Штани, як козак... я пошив три пари, їх погано брали, я не буду. Зараз це дуже багато денег на штани, Тому шорти будуть. Штани будуть підпити. шикарні. От шорти з карманчику. Угу. А нашивочка, а от вона на шортах нашивка. І під них іде. І я розробив лікала, мені вже зробили коротких шортів. Штаніки такий хороший карман. І будуть скоро короткі шорти. Така Це оверсайз хороша. шорти, угу. поняв? Це шорти до... І резинка така дебело. Да, І ззаду карманчик есть тож. -ка. Ось заду кармашик, Угу. Хорошо сделаю. І от тобі, як дивиться, комплект дивись. Ну, то так. угу. Такий коштує 1550 гривень. Угу. Вони будуть в різних кольорах. І Ще буде нова тканина Тайдай. Это что такое? А это такая ткань специальная, очень классная, она сейчас тренде, она будет чуть-чуть дороже, но она будет классная. Куда уже когда прыгнуть? Пишется надо уже все ждут. Что у вас? Стол уже накрыли и сразу сирена. Момент там сирена. Воздух. Правильно. Самое выбирайте, что вы будете пить. Я же за рулем, свет. Ну, я, ж... я на камеру, Компоты я на камеру не пью, а без а -а -а. камеры буду. Вы Выбирайте вы на, на да, а я ж... тебе Хорошо, гулять. Ой, у вас, Ой, вас сколько Пойдем. всего, боже! А что, бьемся мясо, яйцами? Одну ну, ложечку. Да. Я вчера все. Святые. Вот и все. Все, все, все. все, все. Угу. все, все, все. Там много-много цвет. -много, вот что же буду? Да. Одну картошку а есть, ты когда тут сколько мяса. А где яйца, Света? А О -о -о -о. Вот так, мы будем биться? Да. Оля, ой, а что она у меня уже тресну так не буду биться? А вон бери не треснутая. Дайте Или мне целое. Выбирай сам, будто потом вот, вот, все все вот это потом. Я вам хочу сказать, вот эта да, паска освещенная, да. вот это паска. Давайте ургарем тебе. Масло освещенное. А вин не был, он бок А куда надо быть? Не, не ну удар. давайте а туда. Вы... А вы... Переверните. Он неправильно ударил. Вот вам туда. Давай. Давай сюда. Бля, шо боком, боком. Шо боком, вот так. Ну, а тебе. А теперь в бок ударил. А кто бьет? На, сверху дам. Так уже На. Так, конечно. Давай, Коль. Я знаю, знаю. Я Света, цепь. бери яйцо. Нет, это три. Давай. Давай. Я бью. Давай, бы. Снизу палец не Облом. Неправильно Света. ты бьешь. Ты неправильно Света, бьешь. Неправильно. Дай, дай, еще дай. раз дарю. Ударил. И что? С цветами не кок. А меня уже, меня? Сторона, что мы имеем же Давай еще раз... Одна сторона ждет на... Разубастывать. Разубастывать. Я знаю, что специально палец туда поставляет внизу. Умально. Умально угу. присылать. Так, слушайте, смотрите. Первым делом пасочку, вот эту свеченную вот, с, с маслом, маслом и соль. И вот это все свеченое, и хрен тоже свеченое. А яйца свеченные? Да, да конечно. Яйца а да, яйца вы едите свеченые. И вот хрон тоже. Ходя, мы пробовали сегодня, моя Паска такая обалденная вышла. Все? А? Да. Ой, черный не хуй. Ну, я три штуки завернул. Первый раз. Реклама бренда. Ну, я первый раз. Да, первый раз я угу. Ну, как ну, первый, первый раз? раз? А, да, первый раз. Нет. Нет. Вот а может, ты... она или собачатина, или, к витре, витре, или кнурятина. Скажи, а ну скажи, да, у тебя съел? Я, съел я, ср... я съел, и думаю, я вот? тоже, и, что? Козлятина, и не, е... не козлятина. Я думаю, что они нажарили. Оно... Ты сейчас скажешь, там разное имя. Да? Ну, оно б не было від, э, Или, скорее всего, собака даже, может быть. Собака. Может, собака. а могут цвета? света. света могут быть. быть, они могут такое Ты делать. собака. А, я собака. Лайк, скажи. Ну, или... ну... бы попробовать, ну, попробуйте вкусный шашлык. Ну, это минимум кнурятина. Это типа кабан, да? Может быть, да, зарезали кабана. Типа продают. А паска, знаешь, думаю, сейчас набухаются, будут там на берегу жрать. Ты думаешь, что кнур не, был кастрированный? Это, я кнурами, да. Да? Ну, конечно, это же, ну, мальчик поросенок он не будет вонять. Воняет только не кастрированный. Ну, да. не я первый ну, раз такое вижу. Было. Ну, не знаю, Светлана в магазине брала, не, не на рынке. Ну, если подошла, говорит, да, сейчас втюхаем. А что там в магазине втюхать два раза, господи, подавиться. Нет, а что, мама... Глянули на свет, так, мама, их куры. нуряты напились. пиве. Скажи, куру хорошую да, там да. продавали, правильно? Ну, покупал там да. А в понеделок пидешь, возьми пакетик в магазин, занеси, скажи, как вам шашлык вкусный. Да, мама такой не делает. А что? Нет, я такого не делаю, это точно. Света не до А то-то полненько продавала, да? Нет, нет, это да, внизу. А. Что с этого магазина есть сало? Нет. Коля уже скажет, с какого магазина стол, это и уже Ну, тебя сел, думаю, что ты, я, хотел тебе ничего не говорить. А я тики взял, тики вкусил и сразу... свинина имеет вкус свинины. Гонь такая, как барана какой, знаешь. Мне кажется, это как человечина. Да. Мне сразу легко. Федоровец... А я съел два куска. А, мне кажется, что оно из сыра должно было пахнуть так. Не, ну не пахло. Оно, ну, ну Коль, ну не все могут определить это. Знаешь, если люди сожрут, и не поймут. то, что я запахи слышу. А то там я мясо сладкое. хотим. Я чувствую, вчера когда... Не, ну, это пиду куплю мясо. Паска с хлебом. Колбасу Вкусно. ешь. Да. Смертный краб, и кухненькая. Нарезное, господи. Так, я хочу... Там еще сыр и тебя ждет. Сверняки Это та мясо плохое. Какая мама твоя пасхая каша? Моя вот эта и вот эта. А это э, творожная. Это вот это творожная, да? Вот это... Ну, Это крафель. будет. А вот это творожная. Не угу. все мама пасы, маспан. Боже пасы. вот